Друзі, маємо щастя, величезне задоволення спілкуватися із тренером срібним призером Олімпійських ігр зі спортивної гімнастики і гімнастики Геннадієм Сертинським. Я навмисне говорю так, не відміняючи, тому що є така, я думаю, норма має бути має бути норма вважати тренера таким самим автором медалі, особливо такого досягнення, якого до якого добрався Олег Верняєв напередодні, як і власне самого спортсмена. Я вас вітаю тренери. Я вас вітаю. Я так розумію. Я знаю, що дорога ця була дуже довга і дуже добре, що вона не зупиняється. І... Телефони обривають тренеру, Все Е, я хочу, щоб ви поділилися з нами передусім своїми емоціями. Так уже майже ну, тобто, майже доба пройшла да, від цього від моменту, від цих змагань. Я знаю, що ще не все закінчено, і ще повний вихід емоцій ви собі, очевидно, не можете дозволити дати. Але тим не менше, ваш, згадайте ваші емоції вчорашнього вечора. Що, що ви переживали? Що Олег переживав, ми знаємо. Що ви переживали? Ну, в общем-то, ви знаєте, як, коли стоїш перед началом соревнований, Все время думаешь, вокруг тебя такие спортсмены, все очень сильные и с которыми тебе сейчас придется соревноваться. И думаешь, да, дай Бог, чтобы какую-то хоть медаль завоевать. Но когда начались соревнования, конечно, первый снаряд был такой волнительный, а потом все стало на место и, в общем-то, уже было более спокойно до финального конца. Я очень переживал за перекладину, потому что такой снаряд... Тим більше треба було поставити хорошу точку. Ну я вважаю, що Угу. А, Ви розумієте, да, які зараз? Я думаю, що ви знаєте, читали, бачили, які розмови зараз йдуть. Навколо, значить, цього цієї оцінки, цієї останньої оцінки. Що ми дав ви? Ми знаємо, ми і, і самі цитували, і ви говорили вже, очевидно вашу вашу думку. Але хочеться ще раз і почути знову таки по прошествиї доби. Що ви думаєте? Ось про цю останню оцінку в попереченні, Наскільки загалом закінчення закінчення абсолютної першості було об не об'єктивним, не так логічним з огляду на всі змагання? Ну, этот японский гимнаст Учимура это шестикратный чемпион мира. Он, в общем-то, такой борьбы у него еще не было ни с кем. Мы, в общем-то, долго шли к этому, готовились. И первый раз мы смогли с ним, как говорится, конкурировать на равных. В общем-то, мы все просчитывали и... По моему плану мы должны где-то были баллы 2, 1,5 балла у него выиграть до перекладины. В связи с тем, что у него перекладина ⁇ это один из его самых сильных снарядов, он чемпион мира на перекладине, и поэтому э, этих 9, десятых, в общем-то, которые мы были впереди, вот получилось так, что нам чуть-чуть не хватило. Ну, это соревнование, это, в общем-то, у меня нет ни претензий ни к судьям, ни к участникам. Олег сделал всю свою работу очень, я считаю, хорошо. Ну и он сделал хорошо тоже, японец. Поэтому я могу только так сказать. Это борьба. Это была такая честная, справедливая борьба. А я... что решают судьи, кого они выставляют, вот это 10 это остается за судьями всегда. Да. Как выиграть у Чимуры? Выиграть? Да. Но ну, все-таки Штрайба выиграть мы, у него в конце концов. Да, сто процентов. Сто процентов. Теперь мы, мы это знаем, что его можно выигрывать. И все теперь узнали, что его можно выигрывать. Я думаю, в следующий раз мы его выиграем. Я уверен в этом. Який зараз графік, як, по-перше, як відходив, як, як пройшла ніч ранок після цієї медалі, і який зараз буде у вас графік життя до фіналів на окремих снарядах? Які будуть як тренування? Не знаю, що будете робити зараз? Ну, У нас сьогодні після е, е, Многобор'я У нас сьогодні я дав отдиха Олегу, він сьогодні віддихнет. А завтра мы уже начинаем в полном режиме, по две тренировки ежедневно. Да. Первый финал у нас 14 числа, это Конь да. Махи. Будем готовиться и будем бороться, потому что в общем-то на каждом сторяде можно побороться за медали. И нужно. Мы это постараемся сделать. Наскільки Олег почуває себе функціонально? Я знаю, що у вас поділилася поділилися інформацією, що у вас не було вихідних от від початку від... того часу, як ви приїхали в Ріо, у Оліга не було вихідних. Як він себе почуває? У команди у всіх не було вихідних. Тому що Ми коли тренуємося в режимі, ну на конче заспіть, уся дома у нас завжди є вихідний, це воскресіння. И мы, когда начинаем понедельник, мы всегда говорим, понедельник день тяжелый. Очень трудно все дается. Очень... Поэтому здесь э, мы были до соревнований, проходили все без отдыха, чтобы оставаться все в тонусе в рабочем. И, в общем-то, это получилось. Сбавляли просто нагрузку какие-то дни, какие-то дни усиливали, то есть в таком рабочем режиме. Все. Ну, Олег чувствует себя хорошо, он, в общем-то, так не устал, но просто психологически должен немножко отдохнуть. Потому <густим> <густим> накал такой был серьезный. Борьбы А что <густим> а? он сейчас делает? Что он сейчас делает? Как он тут Он сейчас вот сходил в Макдональдс. О! <густим> да. Взяли там что-то покушать а они. Вот, и сейчас а отдыхает так, ходят, гуляють, пока так вот. Такой, такой режим. Скажи, пожалуйста, <густим> Я питання це задавав. Ми спілкувалися з Ангеліною, і я це питання задавав. Вона свою відповідь певно, дала, але не знаючи добре фактів, тому я не можу у вас не спитати. А у вас є в заначки в запасі якийсь сюрприз для суперників з приводу там в самих програмах? Чи ви будете зараз нічого не придумуючи, робити акцент уже заплановано все, все прораховано і робити акцент тільки на виконання, на якість виконання? Ну, понимаете, финал это такая идет стратегия. Это 8 человек выходит без разминки, уже выходят прямо к снаряду. И в зависимости, какой ты подходишь. Если ты подходишь первый, первый, то ты идешь, конечно, в полную силу, потому что ты не знаешь, что будут делать твои соперники и как они будут делать. Если ты подходишь в конце и ты видишь что они или падают, или тоже делают очень все здорово, значит, если здорово, ты идешь опять же в банк Если они где-то ошибаются, Значит, ты просчитываешь и смотришь, какую тебе делать комбинацию. Или стабильно сделать чистенько, или рисковать. У, у нас, в общем-то, есть там, брусья можно добавить, кого-нибудь можно немножко добавить. Но будем смотреть, будем смотреть, потому что эти все старяды, коньмахи, особенно, брусья, такие старяды, даже и прыжок, в общем-то, которые непредсказуемы. Есть были такие соревнования, когда подходило... Э Пять человек падало, и три только делало. Три трое сделали полностью комбинацию и завоевали медали. А были такие моменты, когда восемь человек, один лучше другого делал. Понимаете, тут так трудно говорить сейчас. Мы будем смотреть на помосте, как и что. Ну, вот Но мы как... готовы ко всему. И такой вариант, и такой у нас, она наработана, она, она все как машина. <рplus -рplus <-р sterilization> только переключаешь скорость и все, и вперед Слухайте, так виходить, що ви приймаєте рішення, ось ці ключові буквально під час уже самих змагань, буквально да. там, можете. Да. Тобто просто так знаєте, щоб вже заглибитися і людей, і себе. А ви можете прямо вирішувати по, по програмі виступу перед самим виходом, може, до снаряда? Так, да. так. Да. А були такі моменти, що Олег прямо во время час комбінації міняв. Він сам. Да, он бросился. Раз один элемент не попал, он тут же делает другой, чтобы его заменить. Поэтому это вот, он уникальный в этом плане. поэтому... Да, ну це... а так все. Обговариваем, конечно, перед выходом смотрим, как что нам делать. Угу, угу. А, розкажіть пару слів іще про Ігоря. Там про Олега, про Олега. Ігор має два фінали. А, наскільки він почуває себе добре впевнено? А, так, под, ну, як под, уловно, звичайно, під фартило, мабуть, може б, краще би не фартило йому потрапити в другий фінал да, через ці травми цього хлопця. А, розкажіть, як він себе почуває і, і, і до чого, на що він до чого він готовий? Ігор. Ігор, так. Да. Игорь чувствует себя хорошо, он тренируется, сегодня едет на тренировку, готовится к своим снарядам, полной готовности, будет, наверное, прыгать свой новый прыжок, угу. будем пробовать, наверное, исполнять со своим тренером, они вот решают, пока весь этот вопрос. Угу. Так что он полный силы и, и намерений тоже завивать бедаль. Угу. А... Мы будем за него болеть и переживаем за него. Угу. Розкажіть, будь ласка, про цей новий стрибок. А то так всі говорять, от, от імені, ім'ям Радівілова назвуть. А як, як воно там взагалі все буде? Як, як це відбувається, це наз, названня елементи ім'ям гімнаста? Якщо, це, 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 якщо цей елемент, будь-який елемент, який виконує перший раз якийсь гімнаст, то його як в честь всього називають цей елемент, в честь виконувача, хто виконував його перший раз. Такой прыжок даже еще никто, в общем-то, ну, пробовал один там, в, Израиле, и в Израиле один парень пробует на тренировках, пробовал. А Олег его довел, Игорек довел его до такого исполнения, которое можно делать на помосте, понимаете, делать на тренировке в яму или куда-то, это одно. А выйти на помосте и делать на простые маты, это очень сложно, потому что высота прыжка где-то, наверное, метров 5-6 вылетает и оттуда приходить в глубокий присед, это вы понимаете это очень сложно это и травма может быть и тяжело и, А сам прыжок очень трудный по исполнению очень угу. ну к сожалению его оценили тут э, не так как, как положено ага, это так опять да. это технический комитет собирается и решает потому что если его оценить его как положено тогда Олег я все Олег Игорь Игорек мог выиграть спокойно Олимпиаду спокойно, с этим прыжком. Но его еще нужно Да, да, нужно выполнять, да. Uh -huh. Ну, я думаю, что он сделает. Uh -huh. А вы видели, как он это делает, да? Да, да, конечно. Он здесь прыгал, он здесь прыгал. Uh -huh. все, все прибежали, все снимали, uh -huh. и все ждут от него. Uh -huh. Он когда на прыжок пришел, вот, в квалификации, все судьи сбежали, думали, что он будет прыгать. Uh -huh. Ага. Ну, це красиво, дуже, красиво виглядає, наскільки я розумію, дуже ефектно. Так, так. Геннадій Ліквич, ну, я вам дуже дякую. Я не хочу так вас сильно перевантажувати, оскільки все ще попереду. А, тільки, ну, так знаєте, може, трошки не дитиктовано, тому що наперед не. не... Не варто, але е, просто так: е, біле або чорне, Які у вас відчуття і перечуття от перед наступними днями? У вас такий позитив, позитивний настрій настрій, чи, чи тривожний? Ні, не, не біле. У Я вас за... біле. <риклад> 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 Ви а слухайте Хорше, хороше настроєння, хороший настрій. Я думаю, що все буде хорошо. Ага. Ми Та... постараємося оправдати. надежды угу. наших болельщиков угу. и принести им еще радость. Допомогло. Пусть ждут допомогло а? ты помогло то, что постылил достать не в Конечно, конечно. Мы же усилили, мы усилили, в общем-то, вольные упражнение, базу усилили, и исполнение стало лучше. 15 баллов на мире он получил, по-моему, 14,2 или 14,3. То есть это... Это учитывая то, что просто, понимаете, надо еще время. Для того, чтобы вот у него все остальные комбинации, они уже, как говорится, наработаны. А коверы ему надо тоже прыгать больше. Хотя мы очень много занимались, но еще не хватило. Вот там мы же проиграли на ковре 7 десятых у Чемури. Если это еще 2-3 месяца, я думаю, что все будет нормально. Дякую вам дуже хороших вам днів, ефективних днів підготовки і хороших днів понеділка. Це буде неділя, понеділок і второк, правильно? Коли ми будемо знати, скільки ви додасте медалей в нашу складничку. Дякую большое. вам дуже. Да, і почуємося в Москві. І на всім да. нашим болельщикам, всій нашій країні, велике спасибо за підтримку.